Красотища, да, моя сладкая, да? Вот смотри, уже зелень появилась, да? Ой, а запах какой свежий, да? Мусечка, да? Свежий запах такой, да? Ты моя зайчка. Да. Боишься туда, да, вылезает такой? Чё, уже не боишься? Да, вылезает он. А? Муська. Да. Ничего там вкусненького нету, да? Ничего, рыбкой пахнет, но рядом нет, да? Зая.